Посмотрите, Станислав, я хочу стать президентом Уганды. Или... <соспорядок> Уганды вы сказали президентом Уганды? Я не услышал. Украина, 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 Украина. Украины. украины? Какой Украины? Что? Нет. Это... Не, при, не при, не вы, вы говорите? Или Укаина? У... Яся Великаин. Большая, большая территория Европы называется Украина. Да, вот такая. Вот, да. Я хочу стать президентом ее. Вы за мной или против меня? Вот вот, вот. только скажите все. Что... Ну, я, вы записываете. Я хочу да, отвечать в вашем стиле. Вот так вот сидеть разговаривать. Да, вы можете стать президентом Украины. Га, га га как смешно Украина! га га, -га. Россиянин показывает, что он безмозглый баран! Га, га га как интересно, как смешно! Не может выговорить слово, не может правильно поставить ударение, не знает, что такое Европа, не понимает, что такое территория». «А что вы дальше тряситесь? Давайте, мы же в таком стиле общаемся. Я же хочу стать президентом. А вот если бы еще музычка была, ритм такой». Опа, опа, или как частушки какие-то. ра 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 пам, пам-пам, парам-пам, пам-пам-пам, парам пам пам пам-пам-пам. Смотрите... Как вы думаете, реально стать человеку, который не может слова ровно вы выговорить? Вы реально стать президентом? Конечно, нет вообще никакой территории. Президентом своей головы сперва надо стать. Знаете, как говорят выражения? Без царя в голове для вас как раз, потому что вам понятие царя ближе, чем президента. Вот вам надо царя в голову, царя в голову, и там уже я думаю и отпадут, отпадут, отпадут вот эти идиотские вопросы.